Скрип зубами во сне, слюнотечение во сне. Это больше паразитоз, но очень часто еще это невроз. Если вы заметите, что у вас подушка мокрая под вашей щекой, или ваш ребенок спит и у него подушка мокрая, то тут ситуация такая. Либо нужно ударить противопаразитарной программой, она у нас есть отдельно, либо смешанной противогрибково-противопаразитарной программой. Либо это невроз. Расскажу о неврозе. Моя коллега знакома с парнем, который был во всех горячих точках Советского Союза. Она у него спрашивает: а здесь был? Был. А здесь был? Был. А здесь был? Был. Что ты там видел? Ой, знаете, и он сразу начинает закрываться. Она один раз спросила, что он там видел. Наверное, видел то, что глаза не должны видеть. Она знала, что он там видел. Что глаза его не должны были видеть. У него нет зубов, потому что у него такой скрип, тризм. Это спазм височно-нижнечелюстного сустава. Очень укороченные здесь мышцы. Что он себе стер все зубы, что там просто одни пенечки остались. Такого человека нужно успокаивать, то есть нужно давать седативную терапию. Что у нас там есть? У нас есть комплекс валерьяны, там валериана, страстоцвет пассифлора и шишечки хмеля. Если человек в состоянии плохого настроения, может быть, там есть какие-то депрессивные моменты, то даем 5-гидрокситриптофан, предшественник серотонина. Ну, в общем, нужно работать с неврозом. Но чаще всего это все-таки гельминтозы. Хотите справиться с паразитозом или неврозом? Пишите в директ слово «консультация». Составлю индивидуальную программу.